В эфире Якутия-24. Главные события уходящего дня. Сегодня ровно год нашему телеканалу, и у нас День самоуправления. Соведущий выпуска вместе со мной любезно согласилась стать вице-премьер правительства Ольга Балабкина. Ольга Валерьевна, здравствуйте. Здравствуйте, Алексей. Здравствуйте. И сейчас коротко об основных событиях. Цены на дизтопливо стали выше. Официальный комментарий Саханнефтегазбыта. Эпидпорог превышен в 2 раза. В школах Якутска продлили карантин. 50-градусные морозы в Ленске. Как город встречает аномальное похолодание в начале февраля. История чудесных спасений. Как зрители телеканала Якутия-24 следили и переживали за жизни людей. Клевая рыбалка в прямом эфире. Вячеслав Бродников. В течение дня рыбалки, политики и не только. Компания «Саханнефтегазбыт» с 1 февраля повысила стоимость дизельного топлива. Цена за литр выросла на 3,5 рубля. С февраля стоимость дизельного топлива увеличена на 6%. Цена за литр в Центральной Якутии составляет 60,7 рубля. В южных районах 58,2. Указано на сайте компании. Компания отвечает, что подъем цен произошел из-за изменения стоимости у поставщиков. Сотрудничество Якутии и Санкт-Петербурга получит новое содержание. Об этом стало известно во время рабочей поездки делегации республики в северную столицу. Якутяне посетили крупные судостроительные заводы и встретились с их представителями. Сам же визит связан со строительством Жатайской судоверфи. Подробности в материалах нашего корреспондента Айсены Бурнашовой. Мы могли бы взять на себя создание концепции порта Тикси. Помимо полной реконструкции порта Тикси, лизинговая компания предлагает Якутии еще несколько направлений для сотрудничества. Это и строительство комплексов по выращиванию рыбы, и даже добыча мамонтовой кости на шельфе. Но, пожалуй, наиболее подходящим вариантом для взаимовыгодного сотрудничества стало предложение о строительстве Жатайской судоверфи. Всегда готовы взять, причем выйти за свой счет на эти работы все. То же самое. Не просто реконструировать, но и предложить, сделать его концепцию, предложить, какие суда вот там можно строить. «Морской базис» – это одна из крупных лизинговых компаний в России. Как отметил первый зампред правительства, исходя из их опыта, Якутии будет весьма интересно с ними поработать. Со стороны республики на встрече также были предложены несколько направлений для совместной работы. Совместно реализовать строительство рыбного завода водоканала города Якутска, потому что такой проект есть. У нас водопользователи, к сожалению, зарыблением не занимаются, полением. И вот как раз-таки у морского базиса есть очень хороший опыт. Наверняка им можно посмотреть по модернизации Зеленого мыса. В рамках поездки в северную столицу делегация Якутии также посетила и ведущие судостроительные объекты. Как итог, подготовить квалифицированные кадры республике поможет Балтийский завод, а Средненевский поделится инновационными технологиями в использовании композитов, чтобы облегчить суда. Генеральные директора готовы подготовить технологов для нас. Я думаю, что наверняка на предстоящем совете по Арктике мы подпишем с этими компаниями это соглашение. У нас такие договоренности есть. Напомним, что проект масштабной реконструкции судоверфи в поселке Жатай вошел в программу социально-экономического развития Арктики. Объем финансирования из федерального бюджета составил более 4 миллиардов рублей. Строительные работы начнутся весной этого года. В настоящее время завершается разработка конкурсной документации по выбору генподрядчика. Айсена Бурнашова, Егор Максимов, Санкт-Петербург. В школах Якутска и пригородов продлили карантин. Занятия отменены до 8 февраля включительно. Заболеваемость ОРВИ и гриппом за 4-ю неделю Нового года превышает эпидемиологические пороги в республике в 2 раза. В основном преобладают вирусы негриппозной этиологии, парагруппа, аденовирус. Также лабораторными исследованиями были выявлены вирусы гриппа А, но вспышка заболеваемости этим гриппом не наблюдается. Из числа заболевших 82% приходится на детей до 14 лет. Минздрав Якутии рекомендует соблюдать меры профилактики и не заниматься самолечением. При признаках заболевания обращайтесь в поликлинику по месту жительства или вызывайте на дом врача. На сегодняшний день у нас находится в отделении в стационаре 59 больных. Встречаются тяжелые случаи гриппа. Есть больные с осложнениями в виде пневмонии,
когда уже присоединяется вторичная бактериальная флора, там бывают пневмонии, значит, протекают тяжело, конечно, да, но такие случаи единичные. Карантин не помеха для получения знаний. Математика, русский язык, окружающий мир и другие предметы. В школе номер 17 города Якутска ученики 3 класса обучаются в онлайн-режиме. Каждый день по 3 урока. Единственный класс в школе, где учитель делится своими знаниями, несмотря на карантин. Учитель совместно с родителями организовали специальный канал для трансляции занятий. Все 34 ученика не отстают от школьной программы. Ребята в текстовом чате отвечают на вопросы и получают оценки от учителя. Такому формату обучения рады как сами дети, так и их родители. В такие дни, когда у нас холодные дни и когда мы уходим на карантин, я занимаюсь с детьми дистанционно. Записываю вебинары специально. Чтобы провести вебинар, мне приходится делать, я с удовольствием это делаю, презентации, настраиваю презентации на вебинары, чтобы можно было провести опрос у детей, чтобы они мне отправили ответ. Кроме этого, я записываю туда еще разные тесты и буду учить их отвечать на тестовые задания. Морозы в Ленске. Достаточно теплая зима была в этом году для ленчан. Столбик термометра только один раз опускался ниже отметки 50 градусов. Но в завершении якутская зима решила показать свой характер. Уже несколько дней на улицах города стоит плотный туман. Не каждый родитель отпустит своего ребенка в школу. К тому же в больницу уже поступали пациенты с обморожениями. А некоторые жители замерзают в собственных квартирах. О том, как переносят морозы ленчане, в материале Анны Кожевниковой. На улице под 50 градусов ниже нуля и беспросветный туман. Сотрудники ГИБДД призывают жителей Ленского района быть более бдительными на дорогах. Не только туман становится проблемой движения автотранспорта. Из-за морозов некоторые машины и вовсе отказываются ехать. В эти дни возрос спрос на услуги такси. Но дозвониться в многочисленные службы, особенно утром, с первой попытки не удается. Хоть столбик термометра не опустился ниже отметки минус 50 градусов, но многие родители не желают отправлять своих детей в школу. В актированные дни отсутствие ученика прогулом считаться не будет. Но всем пришедшим обеспечивают образовательный процесс. Но на сегодняшний день у нас уже есть школы, которые закрыты по температурному режиму. Это школа Натора, это школа Нюя, это у нас школа Турухта, также у нас Бичинче. Но Бичинче Амурья, Чимча и Артанахар. Но не у всех есть возможность доставить ребенка на уроки автотранспортом. А отправлять малыша в туман за знаниями хочет не каждый родитель. К тому же в Ленске уже зафиксированы случаи обморожения. Чаще всего жертвами мороза становятся как раз-таки дети и люди в состоянии алкогольного опьянения. Лица в состоянии алкогольного опьянения, они не ощущают, как правило, того, что наступает отморожение тканей. Или засыпают на улице, к сожалению. Поступают пациенты с разными степенями отморожения. С легкими степенями обращаются в поликлинику. С тяжелыми, как правило, отморожениями, общим переохлаждением пациенты поступают к нам. В том числе тяжелые пациенты бывают с тяжелыми отморожениями и общим переохлаждением. Таких пациентов мы отправляем в отделение термической травмы в РБ номер 2 в городе Якутске. А вот некоторые жители Ленска замерзают даже в собственных квартирах. Жильцы дома номер 5 по улице Новосибирского микрорайона Алроса в эти дни, можно сказать, не раздеваются, возвращаясь домой после работы. Вот так вот мы каждую зиму мерзнем. Чуть маленько за 30, все, дома невыносимо холодно, ветерок, камин. Ходим вот так вот. Одеваемся, конечно, ноги укутываем, Дети тоже, не приучены у нас таким этим. Выживаем, можно так сказать, что в таких условиях. Обращались в нашу компанию, никаких не было, ничего не предпринимают они. По прогнозам синоптиков, температура ниже минус 40 градусов продержится до середины следующей недели. Ленчанам стоит запастись теплыми пледами, горячим чаем и терпением. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск.
В рамках всероссийской кампании «Культура на дорогах» якутяне присоединились к всероссийской акции «Погода экстремальная, дисциплина максимальная», которую провела госавтоинспекция. В рамках этой акции сотрудники ГАИ проверяли водителей на наличие всех документов, напоминали им о соблюдении скоростного режима и о правилах безопасности на дорогах республики. Водители, поддержавшие акцию, сфотографировались с сотрудниками ГАИ с хэштегом «Россия без ДТП» и получили маленькие подарки. А сейчас небольшой блок рекламы и смотрите далее на телеканале «Якутия-24». Истории чудесных спасений, как зрители телеканала «Якутия-24» следили и переживали за жизни людей. Клевая рыбалка в прямом эфире. Вячеслав Бродников в течение дня рыбалки, политики и не только. Телеканалу «Якутия». В эфире «Якутия-24» мы продолжаем наш выпуск. Телеканалу «Якутия-24» исполнился 1 год, 365 дней в эфире. Ровно год назад в 12:00 начался запуск вещания. На сегодня это единственный информационный телеканал в республике, который имеет собственное программирование и вещает круглосуточно. О том, что было сделано за год и какие цели ставит перед собой канал в будущем, расскажет Ольга Башук. Принятая год назад концепция развития телеканала «Якутия-24» показывает, что мы выбрали верный путь. Об этом свидетельствуют данные авторитетных исследовательских компаний. «Якутия-24» в рейтингах обгоняет известные российские информационные телеканалы. Мы рассказываем новости не только для жителей Якутии, мы рассказываем о нашей республике и наших людях всему миру. Видеоматериалами «Якутия-24» пользуются крупнейшие телеканалы России и зарубежных стран. Паула Вентурини Ресейдің Якутскысындағы сақылдаған сараязда жүгіріп мұрнын үстіп алды. Che avventura nel ghiaccio a fin di bene. L'atleta nella regione russa della Якутия con temperature oltre ai 60 gradi sotto zero. Ну а начинаем мы вот с этого, хоть и 10-летнего, но уже поистине мужчина из Якутии. Зовут его Ариан Алексеев. И вот только к этой субботе появились подробности того, как среди морозной ночи он вывел, спас детей из горящего дома. Ангелина рисует тот самый пожар. Пылающий огнем дом, из которого ее и ее братьев вызволил друг. В Якутию пришли сильные морозы. Ночью ожидается до минус 48. Купальный сезон в Чурапче открывают, как только на озере встает лед. Лучшее время для заплыва, когда на улице минус 45. Вода кажется парным молоком. Под Нерингри род Юрмаган живет испокон веков. Хотя сами признаются, сейчас их становится все меньше. Пасти оленей охотиться сложно. Ягель растет в диких местах, а зверь забирается все дальше. Житель Якутии Владимир Амосов выставил на продажу эксклюзивный головной убор за $10 тысяч. Он утверждает, что шапка сделана из шерсти мамонта. Где он ее взял и откуда у продавца сертификат подлинности, выяснял Станислав Даре. Уникальная шапка. Единственная в мире, из-за этого цены такие. Это первое телевизионное интервью Владимира Амосова. На этой неделе о строителе из Якутии узнал весь мир. За $10 тысяч он предлагает настоящий эксклюзив, раритет, товар в единичном виде. Шапку из шерсти животного, вымершего около 10 тысяч лет назад. Прямые включения корреспондентов из городов и районов Якутии, столицы России и зарубежных стран. Они позволяют доставлять для наших зрителей новости максимально оперативно. Мы первыми оказываемся на месте событий, сообщая о происходящем. Хочется сказать о том, что за этой победой наблюдала огромная толпа поклонников, не только у экранов телевизоров. Стадион в Петербурге собрал 64,5 тысячи зрителей, и это настоящий рекорд. Мне даже страшно представить, что сейчас творится на улицах Петербурга. Я думаю, там ликовать будут до самого утра. Ну, 25 июня, не нужно расслабляться, 25 июня будет очередная игра нашей сборной. Мы встречаемся с Уругваем. Конечно, она уже ничего не решает. Мы выходим автоматически в 1/8, наверное, даже с первого места, друзья, с 6 голами, 6 очками. Вот. Но все равно продолжаем болеть. Интрига остается. Якутия-24 – единственный региональный телеканал, который ведет прямые трансляции важнейших республиканских, общероссийских и мировых событий. Мы прекрасно общаемся не только с пресс-службой главы Республики Саха-Якутия, но в том числе и с пресс-службой президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. И не буду
скрывать. Мы один из крайне немногих телеканалов, которые получают картинку с мероприятий с участием президента страны в режиме реального времени, в режиме реального перегона. Поэтому наши зрители видят нашу картинку видят одновременно с федеральными каналами. Мы один из немногих телеканалов. За последний год мы в прямом эфире показывали инаугурацию президента России Владимира Путина и главы республики Айсена Николаева, вели трансляцию парадов Победы на Красной площади в Москве и военно-морского флота в Санкт-Петербурге. Наши зрители в режиме реального времени наблюдали за исторической встречей президентов России и США в столице Финляндии. Руководство канала не собирается останавливаться на достигнутом. Впереди много планов. Освоение новых форматов, в том числе интернет-пространства. Свидетелями их воплощения в жизнь станут все зрители телеканала «Якутия-24». В течение года наш канал следил за самыми интересными новостями. В Якутии развернулись и несколько напряженных историй, которые закончились благополучно. Мы рассказывали о них в наших эфирах. Истории спасения в материалах нашего корреспондента Юрия Осипова. 29 сентября в заснеженных горах Момского района потерпел крушение вертолет «Робинсон» Александра Новосельцева. Он направлялся из Среднеколымска в поселок Усть-Нера Миконского района. Расстояние по прямой 600 километров. Мы встретились с Александром спустя 4 месяца после инцидента. По его словам, на момент вылета погода была летная. Ухудшение началось при подлете к Сосыру. Там вертолет попал в буран. Посадка произошла, в общем-то, довольно успешно, но за счет того, что склон был порядка 40 градусов, с вертолета прокинулся на бок. Ранений никаких не получил, только разбил голову. Он провел в горах 4 дня, но, несмотря на пережитое, Александр говорит о случившемся спокойно, даже обыденно. Прекрасно видел, какие погодные условия были на тот момент, то есть понимал, что тоже вертолет за мной не прилетит ни сегодня, ни завтра. Поэтому, подготовился. Погода улучшилась только на 4-й день. Андрей, помаши рукой. Саня. Саня. Все нормально. Жизнь Александра вернулась в привычное русло. А спустя несколько недель Якутия напряженно следила за событиями в Анабарском улусе. В течение 6 дней ничего не было известно о судьбе 3 путников. Пропала любимица якутян Карачаня Туприна, ее отец и друг семьи Федот Спиридонов. «18 18 октября они выехали на 2 буранах из Саскылаха в Вюрюнхая, но до пункта назначения не доехали. На следующий день родные забили тревогу. Были организованы поисковые группы. Искали и с воздуха, и на земле, но результатов не было. Путники спасались припасами, которые были с собой. Полузамерзшие фрукты и овощи. Их везли в качестве гостинцев. Также Олег Туприн, опытный охотник, нашел оленей копыта, которые пошли на суп. На 5-й день обнаружили следы буранов. Самих путников нашли лишь на 6-й, 24 октября. Информация подтвердилась. 3 пропавших живы и здоровы. Они ждали помощи в охотничьей избушке в 90 километрах от Саскылаха. Тем же вечером со своими спасителями Карачаня и Олег Туприны Федот Спиридонов направились в Саскылах. Там к тому времени уже находились Каскеляня и ее мама. «Ни разу не сомневалась», — сказала Карачаня. «Во всем доверяла отцу. Верили в них и родные, и вся республика. Путников спасли опыт, смекалка и вера. Спасатели также не сдавались и искали попавших в беду всеми возможными способами». Без малого через месяц 8 оленеводов 2 дня провели на льдине, дрейфуя в море Лаптевых. Все это время они были на связи по спутниковому телефону. Рыбаков подобрали на вертолете Хабаровского МЧС. Сообщили, состояние у всех удовлетворительное. 6 оленеводов высадили в ущелье Казачье. 2 спасенных оленеводов доставили в больницу Усть-Куйги. Их жизни также ничего не угрожало. Каждый случай – человеческая история. Спасатели не бросают людей, попавших в беду, и борются до конца за каждую жизнь.
Юрий Осипов, Семен Семенов. Главная цель работы журналиста – помогать людям. В первую очередь тем, кто попал в беду и остался с ней один на один. О том, как многие семьи вынуждены бороться за жизни своих близких, а самое трагичное – за жизни собственных детей. Смотрите в нашем следующем материале. Каждый день двухлетней Софии – борьба за жизнь и преодоление боли. Ее кожа, как крылышки бабочки, хрупкая и ранимая. Наш телеканал рассказывала о девочке в ноябре прошлого года. В декабре она перенесла операцию в Москве. Ребенку удалили 9 зубов. Болезнь не отступает. У нас какие-то пошли осложнения, хотя вроде бы на улице зима, морозы, а у нас наоборот очень сильно воспалены сейчас колени. Не знаю, честно говоря, с чем это связано. Ран очень много. С зубами пока проблем, как говорится, нет. Удалили все, но мы сейчас не кушаем. Даже легкие прикосновения приносят боль. Серьезные раны девочке может нанести обычная еда. Приходится питаться исключительно смесями. София стойко переносит все трудности. И ежедневные длительные перевязки, и накладывание второй кожи, непилексов на раны. Непилекс – это вот что у меня сейчас на лобике. То есть то, что нельзя забинтовать, то можно, как говорится, заклеить, чтобы дальше не ползла ранка. И он очень большой расход сейчас стал. У нас постоянно страдает наша шея у Софишки, она не заживает вообще. На спине у нас всегда, на животе этот непилекс. Один такой пластырь стоит 5000 рублей. Вместе с бинтами, марлями, дорогостоящими мазями выходит заоблачная сумма, неподъемная для семьи. Сейчас цель – собрать 500 000 рублей. Этих денег хватит, чтобы обеспечить Софию необходимым расходным материалом на 1,5 месяца. Это, видите, это все у нее текло, отек. Сюда вот боль у нее пошла вниз. В начале прошлого года жизнь молодой мамы Екатерины Рыбалкиной перевернулась на 180 градусов. В одно январское утро она просто не смогла встать с постели. А дальше больницы и бесконечные обследования. Диагноз установили только в ноябре. Саркома Юинга, рак 3-й степени. Он прозвучал как приговор. Врачи дали срок полгода на спасение. Мне мама сказала об этом. Я не поняла сначала, что это. А потом уже, когда сама прочитала это в интернете, тогда уже поняла, что это, да, плохо. Единственный шанс – операция в клинике Санкт-Петербурга. Цена спасения – 1 200 000 рублей. На момент выхода первого материала в эфир было собрано 89 000. После цифры начали стремительно расти. На сегодня собрано чуть меньше 1 миллиона. Заветная сумма уже не кажется недостижимой. Екатерина перенесла 2 сложные химиотерапии. Впереди операция. И чем быстрее девушка попадет к докторам, тем выше шансы на здоровую жизнь. Быстрее бы вылечиться и с ребенком быть рядом всегда. Тут так, в больнице, почти не вижу его, можно сказать. Долго. 1 на 200 000 человек. Редкое генетическое заболевание. Проклятие Ундины, когда обычный сон смертельно опасен. Малышка Василиса попросту перестает дышать. Ей требовалось срочное лечение в Санкт-Петербурге. Перелет только с техникой в сопровождении специалиста. Одна транспортировка стоила 500 000 рублей. К счастью, после выхода материала в эфир семье удалось собрать необходимую сумму. Благодаря неравнодушным людям удалось купить дорогостоящий аппарат для искусственной вентиляции легких, который жизненно необходим ребенку. Мы хотим поблагодарить Якутия-24. Наши люди, якутяне, спасибо огромное вам за то, что вы нам помогли приобрести ИВЛ. Теперь мы живем дома. Семья переехала в Ростов. Так быстрее и дешевле добираться до клиники в Петербурге. Ведь сейчас каждая копейка на счету. Сбор продолжается. Надежда есть. Люди уже доказали, что вместе могут сотворить чудо. И Василиса научится дышать. Екатерина сможет играть и бегать с сынишкой. А в жизни маленькой Софии станет меньше боли и больше новых открытий. Сарглана Захарова, Сергей Козюра, Семен Семенов. Сегодня, в день рождения телеканала «Якутия-24», мы устроили день самоуправления. В течение дня рубрики ЧП, новости, экономики и спорта для вас вели политики, спортсмены и сотрудники силовых ведомств. А также в качестве соведущих новостей для вас работают известные деятели политики, культуры, популярные блогеры. Своими впечатлениями поделилась старший помощник руководителя Следственного управления Следственного комитета России по Якутии Надежда Дворецкая, которая сегодня вела рубрику «Происшествия». Ну, конечно, в связи с тем, что довольно продолжительное время я общаюсь с вашими коллегами, с вами, с представителями средств массовой информации, конечно, было очень интересно получить такой опыт, потому что все-таки
учиться никогда не поздно, и получать какие-то новые впечатления, новый опыт – это тоже всегда интересно. И поэтому мне хочется надеяться, что наше сотрудничество вот в подобном виде, может быть, даже продолжится. Я хочу поздравить ваш коллектив с годовщиной. Вы еще очень молоды, но тем не менее уже опытны, настойчивы. И я думаю, что с каждым годом, с каждым пятилетием ваш опыт, ваш профессионализм будет только крепнуть. Удачи вам и хороших, интересных репортажей. Клевая рыбалка. На реке Лена развернута палатка для подлетки. В честь дня рождения телеканала «Якутия-24» популярный YouTube-блогер Вячеслав Бродников проводит в прямом эфире мастер-классы для всех любителей рыбалки. Он делится своими секретами, а также отвечает на вопросы зрителей через Instagram. Сегодня в прямом эфире Вячеслав распаковал посылку из США, в которой находилась серебряная кнопка от видеосервиса YouTube. Ее вручают всем блогерам с аудиторией более 100 тысяч подписчиков. Вместе с Бродниковым работает наша съемочная группа, и в течение вечера мы продолжим наблюдать за рыбалкой практически до полуночи в прямом эфире. На этом наш выпуск завершен. От имени правительства Республики Саха-Якутия разрешите поздравить канал с годичным юбилеем и пожелать вам и прежде всего зрителям успехов, а прекрасному коллективу профессионализма. Спасибо большое, Ольга Валерьевна, за поздравления, за то, что пришли, согласились и приняли участие в нашем Дне самоуправления. Ну, я что ж с вами прощаюсь. Следите дальше за эфирами на телеканале «Якутия-24». Будет много интересного.